Я подивився піти ну, і знайти якийсь спільний діалог. А вони без ніяких підстав, молодий чоловік можна, у вас, я сказав, що ні, ніця, і вони мене відразу почали купити. Люди мене відбили. Без ніяких тому причин. А що це є повний поліцейський безлові. Таким Осталось... образом... Осталось... Осталось... Таким образом власть пытается запугать добровольцев. Да пусть власть боится добровольцев. Мы не боимся их и не будем бояться. Мы с беспределом будем бороться. Только что вы пытались задержать 300 человек, которые под оболонским судом не нарушали общественный порядок. Полиция, я так понимаю, что это деньги, потому что бегу, бросила ориентировку под судом. Мы ее нашли, вон она там бумажка, там все эти были люди. Люди предъявили посвящение, вы сейчас это партии и участники боевых действий. Минский сказал, что это удостоверение фальшивое, это содержание. Вот эти люди, это бывшие с бомбасом, с бомбасом, с бомбасом, с бомбасом. бойцы Батальон Донбасса, вот особо номер один. Бойцы Донбасса сегодня делали отцепление для того, чтобы не допустить столкновения с полицией. Никто ничего не нарушал. И вот эти люди, можете подойти и удостовериться, что это участники боевых действий. Они ничего не делали противозаконно. С закрытыми номерами на его. Балаклава пытались затащить их в автобус. Кто им мешает писать повестку, если их чего-то обвиняют? Это пытаются затуть рот людям, чтобы они не протестовали. Вот, вот он. Он спускает руками, так пытается держать. Вот это. Вот он и Без предела. люди А его только сейчас. на на битву. Слезнял Куда вы не Человек, слышишь, вот я командир этого бойца, он со мной воевал целый год. И ты говоришь, что это удостоверение фальшивое? А, а кто говорит? А кто говорит? Почему а а их ходили. остановили? Почему а их Дайте ориентировку сюда! Это что происходит? Дайте ориентировку! Мы защищаем, а вы здесь такой творите? Не надо мне говорить спасибо, видите себя приличное. Дайте на... ориентировку! Вот, вот, вот. Я могу показать пальцем, кто вот что вот, а, это человек, особо номер один. И вот это а что особо вообще? Особо номер семь. Потеряли под Абулонским судом сотрудники полиции. Секунду, не надо. Не вот, пожалуйста. Его за что будет задерживать? Он есть видео, да, вот, я уже к забору подходил, и разговаривал. Ну, ничего, они что, не ничего, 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 его не бросал, его ничего, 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 давайте ничего, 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 no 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 no

Действий, национальной Спецназ и работники полиции не могут объяснить причину задержания. Я делаю вывод о том, что они пытались похитить человека. Я требую полиции немедленно приехать сюда, снять показания и установить людей, которые пытались похитить воина АТО. У нас а правовое государство. Более того, я требую немедленно просто. На полиции, начальник полиции, самый что именно, именно этим газом потравились спецназовцы во время суточек Болонского суда. И что этот газ не состоит на вооружении МВД. А что мы сейчас видим у каждого полона? Я делаю официальное заявление, мы требуем полицию немедленно прибыть сюда. пытается эвакуировать всех, чтобы личности не установили а потом рассказывать, обращайтесь на Владимирскую в пресс-службу. Ага. Я требую, как гражданин Украины, как народный депутат, соблюдения законодательства, и все-таки, чтобы сейчас на месте работнику полиции показали этих людей. Он их узнал. Хватит преступлений, которые не расследуются. Мы содержим полицию не для того, чтобы они выступали в качестве автоматических попугаев, а для того, чтобы преступления расследовались, а люди себя чувствовали в безопасности. Одно из основных правил новой полиции, сотрудничать с гражданами. Вот мы требуем соблюдать свои же правила. А потом забирайте, никто никого не препятствует и никому не мешает. Да,